Доброе утро, дорогие друзья. На улице минус 32-33. Уже больше часа на улице. Куртка проверена, тепло. Нас долго не пускали греться сигара. Почему, интересно? Ну вот, едем на вспомогательные работы. Будем ложить трубу. Чтобы ее положить, нужно отбить канаву, прорыть отбойным молотком. Сегодня мы на отбойном молотке. Вот он, компрессор, шланг, ну и отбойный молоток, на котором мы работаем. Вот так он выглядит. В общем, отдалбливаем молотком по трубу, канаву сантиметров 40-50. Вон до той задвижки. Все, привезли трубу 150-ю. Работаем весь день на улице, прохладно. Привезли трубу. Продолжаем работу. Самая лучшая область для севера — это на войлочной основе. Валенки, унты. Многие не так мерзнут. Вот лопнул у нас шланг. Будем заменять. Сейчас порвется, надувается. Вот пьем чай на улице, чтобы согреться. Горячий чай с молоком. Здесь также будет лежать туда 150-я. Ну вот мы и закончили объект. Выключаем наш компрессор потихоньку. Экстремальное чайпитие. Главное, чтобы зубы не потрескались. Ну вот так вот согреваемся горячим чаем. Вон корейская машина. И вот корейская машина. Прям как в Корее. Только не это не Корея. Лопату Егор взял самую большую. Так, будем засыпать трубу.
Ну вот и результат. Закопали мы 150-ю трубу. В общем, приехал большой босс. И труба будет лежать совсем по-другому. То есть здесь, что мы делали, все напрасно. Засыпаем обратно. Все, что мы сегодня отдолбили, стало невостребованным. В Корее тоже бывают похожие моменты. Любят что-нибудь такое преподнести в конце рабочего дня. И у нас, оказывается, тоже такое практикуется. Заберите меня обратно в Корею, пацаны. Я готов работать за пол зарплаты. 12 часов в день. Можно еще в ночь. Вот и закончился рабочий день. Идем домой.